Приветушки, мои родные, привет, мои дорогие. Что хотела сказать, поздороваться с вами хотела очень сильно. И все время мечтаю, просто мечтаю попить, сесть кофе и ничего не делать. Не готовить, кушать, а просто поболтунькать. Сегодня у нас что, среда? Не знаю, если вечером получится у меня сделать стрим. Даже не знаю. Попробуем, не знаю, посмотрим, девчонки. Видео выйдет уже, наверное, после стрима. Самое интересное, что у нас обычно есть такая пословица или поговорка: от работы кони дохнут. А я думаю, так мы что тогда сильнее, чем кони, чем лошади? Я органически не перевариваю вот эти уборки, перемена одежды, перемена шкафов. Их надо мыть, сушить. Вот это чем я с утра занималась. У меня отвалились нахрен руки, у меня отвалилась голова. Я не понимаю даже, как меня зовут. Скажите, Тамаренька, вы накрашенная. Девочки, я накрасилась в 7 часов утра. Я крашусь, мальчики мои родные, крашусь половинками. Стрелочки накрасила, тени накрасила и пошла работать. Когда я умариваюсь сильно, я сажусь дальше, подкрашиваюсь. Скажите, Тамара Николаевна, зачем вы все время краситесь? А потому что Тамара Николаевна себя не может смотреть, видеть себя в образе, в зеркало. Надо смотреть куда? Куда-то надо смотреть в другую сторону. Понимаете? В общем, шкаф один единственный, как говорится. Мою полку я перебрала, убрала все свитерочки, потому что уже жарко, уже будут футболочки и какие-то накидочки. И убрала шкаф вот этот, там где Берардино, потому что свитера эти все теплые. Но это ж, представляете, я оттуда, из комнаты, где он спит, я убираю тряпочкой, водичка с уксусом, вот эту, которую я купила, я вытираю. Потом вытираю чистой тряпочкой, потом оно стоит открытое. Ну вот я вам скажу, сейчас скажу, с 20 минут 9, в общем, 3,5 часа я этим занималась. 3,5 часа, мои родные. У меня нет ни слов, ни разговоров. Я только сразу вспомнила пословицу или поговорку, что от работы кони дохнут. А мы что тогда сильнее коней? Я не понимаю. В общем, вот такая у нас фигня. Матюкаться сегодня можем, сегодня среда. Что там у нас сегодня? Опять сегодня праздник, я вообще не знаю. Одни праздники. Правильно Берардино говорит? У вас, бляха-муха, одни праздники здесь, в вашем народе. Ну, вот так оно и есть. Мы же все время веселимся. Короче, Тамара Николаевна расстроенная, занялась этим всем делом. В Харциске глухо, как в танке, девочки. Маму не слышала, никого не слышала. Соседку мамину не слышала. Поэтому я в ужасном состоянии. Естественно, я на плохое сразу не думаю. Думаю не на очень сильно хорошее, но на плохое у меня нет желания думать, понимаете? Я за 10 лет уже, как говорится, за хрё и за хрене. За 10 лет. Я вообще не понимаю, что там творится. Ну, у них уже неделю с этим светом бордельера. Там где-то или центральную разбомбила, или хрен его знает, что там разбомбила. Так, Берардинчик наш рано утром помыл салатик, поэтому все нормально.
Что хотела сказать? Так, вот это хотела сказать, что это самая нудная работа для меня, которая существует. Если у людей много шкафчиков, много, шифонеры, шкафы, это хорошо. У нас он один и единственный вот здесь в комнате, половина Берардино, половина моя. Шматья у Тамары Николаевны, хрен его знает, где оно взялось, это все. В общем, мешок собрала, не знаю, сегодня или завтра, вот это все, там вот эти свитера, которые, знаете, оно то под свитерами вот это дергается, вот это колясики эти, они мне эти колясики, знаете, как раздражают? Вы даже не представляете, как меня эти колясики раздражают. Я уже хуже Берардино стала, нервно-паралитически больная. Или политически больная. В общем, вот такие дела. Собрала там разную мотнюху. Вот. Ну, выбрасывать еще много. Я просто из-за того, что если бы я ехала в деревню сейчас, то я собрала бы туда. Им в деревне любая тряпка, как говорится, в колхозе нужна, понимаете? В колхозе любая тряпка нужна. А у нас вот это все в шкафах, понимаете, оно потом вот это запиханное. Мне это не нравится. Я и дома, у меня всегда все. Ну как, у нас вот мы были втроем, да, у нас был один шкаф. Одна полка была для Эдика. Ну, шкаф как бы, он и не очень большой, а полки вот 3, они очень-очень большие и высокие. А здесь вообще пола, у меня здесь полок вообще нет, девочки. У меня как бы, они купили такой шкаф без полочек. У них на тремпеля вешают одежду, вверху, внизу. А здесь вот это, которая в шкафу внизу, единственный шкаф, это не полка, а просто шкаф. И вот на вот эту, на это расстояние, вот на вот эту финди-клинди вы складываете. А полочек фактически нет. Но единственное, что, слава богу, есть для Берардино, там, где вот носочки и трусишки покласть, понимаете? Трусишки. Вот. Я ему, кстати, купила 4 пары, это надо будет еще, наверное. Ну, в принципе, белые новые. Я ж тоже переживаю, чтобы он был в комплекте. Понимаете? Чтобы он был в комплекте возле меня. А у меня я выбрасывала все платья шерстяные. Потому что раньше я в квартире ходила в леггинсах и в теплом платье. Ну, так мне нравилось раньше. А сейчас я поправилась и хожу, поправилась как бомбовоз. Знаете, что такое бомбовоз? Ну, поправилась, и теперь платье куда? Это как мы вот это в шутку говорим? Сейчас я вспомню, подождите. Тамара Николаевна должна еще вспомнить. А то я на Берардину ругаюсь, что у него мозги выскочили, а у меня, наверное, они уже давно выскочили. И их уже давно искать надо. С такими мальчиками в квартире не то, что мозги потеряешь, а и потеряешь, и как тебя зовут. Короче, что говорила? Вот что говорила? Как обычно говорят, как же обычно говорят? В общем, что-то, а остальное на букву «Ж». Понимаете? Вот так и у меня в платье. Поэтому мне сейчас по моей комплекции надо одевать кофточки, чтобы были ниже бедра. Вот. Вообще я хочу купить пару спортивных костюмов, красивых, легких. Кроссовки, спортивные костюмы, темненькая сумочка и сенокос. Но это когда не сильно жарко. А когда сильно-сильно жарко, мои родные, я в прошлом году купила платьица, которые мне понравились. И эти платьица я меняю. Они... вот этот материал, который не гладится. Лен.
2 льняных платья я купила, и в прошлом году я к Берардину в них так и ездила. Вообще, конечно, погода, вот понимаете, у нас так, ходили в курточках, в шубах буквально 2-3 дня, одевали теплую куртку, сегодня, вчера, все, пипец на холодец, сдохнуть можно от жары, товарищи. Не допью воду. Так, скоро придет Берардино. Сегодня, если я уморилась очень сильно, если смогу сделать им, не знаю, мои родные, не знаю. Дело в том, что сидеть очень долго, оно, понимаете, вот это расстояние, там шкаф далеко, там темно с этим фонариком. Пока я перебрала, ну ему много не надо именно в квартире, ему надо... Допустим, 2-3 пары брючки, такие спортивные, тоненькие. И потом он одевает шортики тоже. Или в квартире есть шортики, есть такие шортики на улицу. На улицу он не любит шорты одевать потому что его комары кусают. А вчера, представляете, он ушел, мы пообедали. И я не знала, куда деваться, откуда они взялись. Я только ее выгоню, прям оса или вот эта пчела, не знаю, но огромные такие. Я ее только выгоню. Короче, вчера гонялась, наверное, целый час. Потом он не спал, он говорит, что случилось? Я говорю, не знаю, что с ними делать. Ну, короче, он открыл вот здесь дырку, у меня там за холодильником, вот, чтобы был воздух. Вот, видите, я вот здесь включаю. Вот это включаю, и там есть вентилятор, который дует, и летом немножко прохладненько. Ну, сейчас начнем, сейчас с вентиляторами, сейчас мы начнем это все. Вот. Так что, мои хорошие, я знаю, что и в Италии, и в наших странах этим занимаются. Но я вам клянусь своим здоровьем, что... У меня шкафы. В общем, когда Эдик уезжал, когда я уехала, а Эдик оставался дома, я сейчас ошиблась. И я приехала, и он, я вот не помню, почему они, в общем, когда я делала ремонт, он приехал. Я делала ремонт в ванной. И после того, как я сделала ремонт, я приехала с деньгами после Италии. Первые годы я получила документы. И мне надо было всю мебель вынести, бабушкину старенькую, и поменять всю мебель. Вот. Но из-за того, что я не знала, что он бросит и уедет в Казахстан, я этого не знала и не предчувствовала даже. Я думала... Мы даже не предчувствовали, что у нас сейчас происходит, вы это поняли. И я вам хочу сказать, что у меня всегда такая была привычка, даже когда там ремонт делали или что, я им говорила, вы выбираете, я плачу. Я к чему веду разговор, что у меня в квартире один шифоньер хороший, вот полки, внизу короба для постельного, здесь в этой стороне. Вот он маленький, этот шифоньер у меня, он, ну как маленький, ну обычный шифоньер, светлого цвета, такого светлый орех, но он настолько удобный, вот полки огромные, огромные полки, я не знаю. И вот как раз вот у нас вот 3 полки, это все было для нас, да, вот. А его шифоньер, когда я брала мебель, мальчик спрашивал, это, в общем, значит, все в комплекте. Был комод. Я комод не взяла, потому что комод был от комнаты. Вот, мебели. И это спелая вишня, красивая мебель, спелая вишня. И я взяла для него шифоньер, лично для него. Понимаете? Чтобы у него был свой шифоньер у мальчика. Ну, мама каждая... хочет, чтобы для своего ребенка, чтобы у него все было нормально.
И я теперь хочу сказать, что... Так, и диван, да? Диван, кровать, значит, они выбирали, а я платила. Теперь я приезжаю. Шифонер, он мне здесь 300 лет не усрался. Понимаете? Сегодня, я не знаю, праздник или не праздник, но мне матюкаться... я особенно не матерюсь, но надо что-то сказать, потому что невозможно, девочки. Я очень нервничаю, мальчики. До сих пор никто мне ничего не написал. Вот я на телефоне, если у них появится свет, мама сразу напишет. Никто ничего не пишет. Что там происходит, я ничего не знаю, девочки, ничего не знаю. Бомбят там, свет выключили или что они там вытворяют, я без понятия. Так, негритянского сахара нет. Надо завтра выходить в магазин, купить сахар негритянский. Что мне еще там надо? Да, в принципе, мне больше ничего не надо. Вот. И я рассказываю вам, что теперь, когда я одна, да, мало того, что мне двухкомнатная квартира, она мне как бы много в таком возрасте, уборка и все разное всякое, понимаете? Мне главное, чтобы была ванная приличная, чтобы я покупалась, туалетик. Я очень люблю, когда ванная с туалетом вместе. Очень люблю. Немножко прикроюсь, дует с окошка. Я все пооткрывала, у меня все открыто, девочки, все открыто. И они выбрали эту мебель, представляете, они эту мебель выбрали. И этот мальчик спрашивает, вы будете брать со шкафом, с шифонером? Я говорю, да, для сына. И что потом случилось? Сын потом поднял свое одно место и ухренячил в Казахстан насовсем. Он принял гражданство, у него семья, все нормально. Я счастлива, все шикарно. Так, хочу немножечко... Сейчас остынет кофеек. Хотела вам показать. Так, ну узел я собрала еще маленький. Мне надо узлов еще. У меня тут белья хреновая гора, девочки. Мне вот это вот поломалось полностью. Нам надо покупать. Вот я мешочек собрала. Он тяжелый, конечно, но этот самый. Это только 100-я часть, которую я должна удалить. Что я вам хотела показать? Я вам хотела показать. Я подвязала. Какая прелесть, девочки. Я вот это обалдею от этого цветка. Ну, я сама не знала, что он может зацвести. Понимаете? Я сама не знала. Здесь у меня все нормально, розочки. Розочка, вчера я показывала, выросла одна розочка. Я ее вот посадила. Но ее надо просто убрать, потому что она не нужная. Я не знаю, то ли здесь горобцы скачут, то ли что они тут вытворяют. Это розочка, которую я потом купила. Так, все у нас тут нормально. Вот этот цветочек уже вот-вот будет распускаться. Так, здесь у меня цветочки тоже распускаются. Так, вот один желтенький, один вот красненький. Здесь тоже. Так, и показываю погоду нашу шикарную. Представьте, какая жарепень, девочки. Жарепень, мальчики. Сегодня у них симпозиум. А раз у машины на площади полно, значит, это... Я не пойму... А, это обед у нас. Смотрю, машины под домом. Я так ремонт начну скоро делать. Не знаю, когда, девочки. Ну, скорее всего, наверное, после госпиталя. После госпиталя уже сделаю ремонт. Сейчас с вами посидим немножко. Ой, не знаю. Мне хочется, конечно, стрим сделать, но... Дело в том, что вот эта спина, когда сидишь вот долго, спина это вообще. В общем, разговаривала за мебель. Я теперь сейчас приезжаю. Берардино Торнато, adesso mangiamo. Ой. Fa caldo tanto, eh? Fa caldo tanto? Io comunque lavorata con armadie, che dici? Come stanca morta? Noi adesso 10 minuti ma mangiamo, io perché ho fatto caffè per dire che io вообще вот это самое-самое che mi portato buono?
Chi mi portato buono Bernardino? Buongiorno. Buongiorno. Tu vedi te stesso? Mi veda, mi veda. Vedi? Chi mi ha portato? Allora? Allora? Ah, lui mi ha portato quella che io amo da morire. Come si chiamano? Vedi questi мускардини, comunque sono piccoli dollari. Вот эти мускардини, это, знаете, вот эти кусочки от кальмаров, носики от кальмаров. E quindi guardi questi, А dove preso? ce А пизели tu preso, ma io ce l'ho пизели. Questi sono И горох купил. А у меня горох есть. Guarda, questi metti nel congelatore. Sì, adesso metto. Grazie tantissimo. Quanto costa? Ho detto che erano un chilo, invece sono 800 grammi. Questa è una zoccola. Aspetta un attimo. Полипеtti puliti 11 евро. Il sono polipetti, sì. А. Вот за вот это вот заплатил 11 евро. Сейчас в морозилку. Но questo per noi tanto. Io faccio metà metà. Sì. Я когда буду готовить, то буду... Tu sei salutato? Sì. Adesso io prendo caffè e mangiamo. Andiamo a comprare Ah, Alici. come? Alici sì. Sì, Alici sì. perché qui se non ci metti 2 alici in mezzo, questi sono come l'acqua chiara. No, ma questi si cucina con pomodoro. Sì, ma ci devi mettere sempre un po' di alici per sapore. Noi ci lo mettiamo. No, no, io non ho mai vista ricetta così. No, alici. Alici. Il sapore del pesce, questo è il pesce. Non ci dà il sapore del pesce questo, no? Già sono congelato. Noi alici servono un'altra cosa, per esempio, sempre a casa devono essere alici, capito? E io vi ho detto? Ma no per questa cucina, capito? A dove sei andato? In Surgelato? Questo qua. Ah, vicino a... Questo. ti ho dato pubblicità. Ti ho dato pubblicità. Comunque mi ha fregato, è andata a piare lì sotto, che stavano pure sopra, Ah. a 10 euro e qualcosa al chilo. Questi sono 800 grammi. I 9 di buoni ce l'ho portati. Ну, в общем, он знает, что я очень давно хочу вот эти маскардины с этими самыми, с горохом. Это делается с помидорами. Девочки, любые, это рекламку ему дали. Sì, moscardini più piccola, questi полипини. Полипини. В общем, это кальмар, а вот усики вот эти у кальмара. И потом получается, что этот самый. Я очень-очень давно люблю и очень-очень хочу. Я еще хотела на Новый год, но дело в том, что цены были сумасшедшие. Это сейчас он заплатил 10,90 и горох там, ну, гороха он мало взял. У меня горох целый пакет есть. Так, пьем за наше здоровье. И вот я рассказываю, можете себе представить, у меня квартира небольшая. Вот этот диван-кровать, они огромнейшие. Он красивый, он велюровый, они его выбирали. Я даже помню 23 года назад я за него заплатила 850 евро за этот диван. Считайте, 23 года назад 850 евро я заплатила за диван. За мебель тоже что-то там 1000 с чем-то. Вот, моя комната, мебель стоила очень дешево, 350 евро всего лишь. Но кровати развалились сразу. Потому что матрасы я терпеть не могу, которые на пружинах. И получилось, я уехала в Италию. Муж мой остался, сначала спал на своем, потом поломал, переставил матрац, вот этот, ну, набивной этот,
он такой на каркасе, поставил мою сторону на свою. Потом я приехала, эту кровать выкинула и купила, даже не так, должен был приехать Эдик, и Эдик приезжал, но у Давида очень сильно большая аллергия была страшная, и Артур, брат двоюродный, они дружат, пригласил его в свой дом. Вот. Они к бабушке приходили, проведывали, а в то время у бабушки была собака, которая давала аллергию. Это был Ким, да? Вот. Хотя вы скажете, Тамара Николаевна, а сейчас Давид и 5 животных у Эдика. Ну, значит, им так захотелось. И получилось, что Давиду было плохо, и они приходили в гости туда-сюда. И я из-за того, что они ехали, их было, еще Эмочки не было, их было 4, я заказала диван за 1000, ну это было гривны, что-то около 2000 гривен я купила диван-кровать. Думаю, они стол повернут к окну, и у бабушки зал побольше, чем мой, и они в зале будут 2 дивана, один раскладной, другой, и думаю, им как раз будет хорошо спать. Ну, они приехали, и получилось, он этот диван потом долго стоял, новый, вот, под окно бабушка его поставила, а потом, получается, я приехала, кровать выкинула, и этот диван-кровать привезла Юрочке в комнату. И так он на этом диван-кровати и ушел в мир иной. Видите, какой хозяин? Он прекрасно помнит, что он меня вчера обидел. Мы вчера с ним не разговаривали. И я вам еще раз повторяю, когда он меня обижает, он ищет примирение таким образом. Он не говорит «извини», он не говорит «не обижайся», он тебя никогда в жизни до тебя не дотронется. Ну, знаете, вот есть мужчины, там, за плечо возьмут или за руку. Нет, у нас Берардино ничего не трогает, нигде ничего не касается. Он боится вируса, чтобы на него вирус не напрыгнул и не съел. Вот. И я очень-очень давно хочу эти маскардины, но они поменьше. Как я их готовлю? Томатный соус я готовлю. Уже он готов, он должен кипеть. Вот. И маскардини, ну я скажу полипини, я их размораживаю и могу в кипяток бросить. И у меня вода кипит, просто кипит вода. Я туда их бросаю и сразу вытаскиваю. Сразу, девочки, сразу вытаскиваю. Если вы хотите или долго варить, наверное, час больше, и оно будет мягкое, или таким образом, как делаю я, оно остается мягенькое, не сырое, ничего. В общем, я убираю из воды и сразу бросаю соус помидорный. С помидорным соусом кипит минута, 2-3, больше не надо. Чесночок там, можете лаврушечку кинуть. Вот, горох отдельно варится, горох варится отдельно. Когда горох готовый, горох бросаете, вот это рыбное изделие бросаете, и все кипит минуты 2-3. Ну, дело в том, что чем больше кипит, в каком смысле? Если вы 15 минут будете оставите кипеть, вы его не прожуете. Или надо час-полтора или час 20 минут тушить, или вот таким образом, как делаю я. Я привыкла, я делаю так. Просто бросаю в кипящую воду, закипела вода, выбираю оттуда нафиг, и сразу бросаю горох уже готовый, вот эти маскардины или полипины, туда фигнячу. Ну и приправки. Я не знаю, то, что любит рыба. Вот, допустим, я пойду в магазин и куплю, потому что у меня была приправка специальная для рыбы. Так же, как и у нас. Вот приправы есть для рыбы, вот покупаете и пользуетесь.
Так что такие дела, девочки. У меня, конечно, желание есть мало того квартиру продать, но мне надо этот диван отхренячить к маме. У них диван я покупала, но он почему-то немножко как бы скосился, и они одеяло туда подкладывают. Я брала с рук, как говорится, чтобы дешевле. Люди уезжали, и я купила этот диван. Он был хороший, но потом скосилось вот это, где садится, оно как бы скачивается, и мама подкладывает это. Этот я хочу выкинуть. Вот, а свою мебель, у меня хорошая мебель и раскладывается, хочу привезти к маме и поставить на эту сторону, где длинная стена, где ставят стенки. Убрать сервант на левую сторону, там, где диван сейчас, и купить большой-большой бабушке телевизор хочу на стену. Хочу большой телевизор бабушке купить на стену. И вот эту мебель, диван, хочу этот. А себе хочу в квартиру. Если я надумаю продавать, то не буду брать. Если не надумаю, буду ждать, пока опустятся цены. Цены сумасшедшие. Продать-то я ее смогу, но моя квартира будет стоить в 3-4 раза дешевле, чем в городе, понимаете? У меня таких нет денег заплатить. Вот, допустим, в городе есть шикарные дома, я не буду квартиру, я буду свой дом, маленький домик хочу. Но есть такие дома шикарные, понимаете, которые сейчас и 50, и 60 тысяч долларов. У меня таких денег нет. Вот. Просить я ни у кого не буду. И таким образом я хочу вот этот весь... Ой, наверное, блюдце разбила. Вот таким образом я хочу сделать... Хочу сделать не первый раз, потому что в прошлый раз я приезжала, было очень много делов. Вот, и вот этот диван, он мне заслоняет весь зал, понимаете? Причем вот этот уголок, ой, я его вообще убираю, потому что в старых еще постройках балкон у нас посередине у меня. У мамы балкон сбоку. И если бы сбоку был у меня, ой, не балкон, дверь балконная, то я бы этот уголок вот так соединила, понимаете? Ну как, поставила этот угол, да? А так я этот угол поставила в комнату, а сама сплю, и я же длинная, у меня ноги, как говорится, я сплю вот так напополам дивана. Adesso mangiamo. Senti, io se tu butti questo, c'è sta roba da buttare fuori sul sedie. Sì. Pure questo ce lo mette? No, no, io lì stracci. Stracci. Questo che è? Pantaloni? Non c'è una saccoccia, non c'è. Lo so, ma saccoccia, tu vuoi pure saccoccia dentro casa? Pure la saccoccia dentro casa, se devo mettere un pezzo di carta, Ah, ti butto. comunque io roba mia vecchia sto buttando. Anzi, mi devo sistemare, devo parecchia roba buttare, Очень много надо выбросить, девочки. Почему? Потому что годами лежит невозможно. Вот, я сейчас приготовила то, что беленькое, я снимала видео и этот самый в стирку. La lavatrice è finita, tu aperta? No, niente, c'ho troppa roba da buttare, vecchia, capito come? Che nessuno non usa. Io questi abiti che io non uso, 2 maglioni che questo anno diventati un schifo, vecchi. Insomma, non possiamo vivere tutta la vita sempre con una roba, capito come? Так что вот такие дела, мои хорошие. Никто мне ничего не звонит, все, тишина, глухо, как в танке. Когда все это будет, я вообще в шоке. Вот, здесь чек я выброшу. Я с вами его ну, мне много болтунькать. Вот хочется поделиться, понимаете? Мне, конечно, хороший
хорошая мебель. Мне жалко ее. Мне ее развалили первый год, когда Юра умер. Мама запустила квартирантов на 4 дня. Это, кстати, была его крестница. И я не знала, что она пьет, и получилось, что у нее, оказывается, 4 детей. А я откуда знаю? Господи, я здесь, в Италии, живу. И получилось, что они мне развалили этот диван. Но я нанимала и заплатила приличные деньги. 2000, что это было, я не знаю. Или это были гривни 2000, или это было рубли 2000, не знаю. Но даже если это рубли, это тоже много, потому что моя пенсия 16 тысяч. Понимаете? Вот. И этот диван, он прекрасный, он мне нравится, но он стоит без уголка, понимаете? Уголок нужен, вот этот, прицепить его. А если я его цепляю, я на балкон не могу выйти, не белье. Кстати, там еще и балкон ремонтировать, в общем. Если я надумаю продавать, конечно, дешевле будет, насчет балкона будет дешевле квартира стоить. Единственное, что у меня сделанная ванная плитка. А когда ванная плитка, шикарно все хорошо, и краны новые, тоже цена нормальная. Вот. Мебель вообще мне нравится моя. Ну, люди не захотят в зале держать этот шифонер. А без шифонера эта мебель, как говорится, ее просто надо... Ну, это, понимаете, это... Как вот это она называлась? Горка, да? Ну, есть у людей горка, сейчас вот просто цепляют полочки вот так вот на этот самый. И огромный телевизор. Сейчас мода... Внизу там 2 финди-клинди и телевизор огромный. Вот то, что я хочу маме сделать. В смысле, маме это тоже моя квартира. Поэтому вот эту мебель мне хотелось бы туда. Стол поставим под окно. Там, господи, 2 несчастных стула. Они уже тоже рассохлись. Сколько им тем стульям? С 73-го года. Мама моя родная. В общем, вот такие дела. Болтать можем много. Сейчас будем кушать. Сделаю салатик. Всех вас приветствую. Говорю, приятного аппетита, кто кушает. Вот видите, Берардино как раз тоже штаны выкинул. Вот. Еще добавил. Он хочет, ну как, ну нам надо, конечно, немножко... Ma questo ce l'ha un po' di tasche, no? Io ti cambiata, ma comunque un paio di pantaloni. Questi sono estivi, già stavano qua, che l'ho messi una volta. No, ti stava a dire, dico, un paio di pantaloni dobbiamo prendere per dentro casa perché... Guarda, ce ne stanno tanti, li dobbiamo trovare, io non compro un cazzo. No, tu non trovi perché io ho cambiata stamattina. Te ha detto che io ho lavorata? Eccolo. C'ho estive, 2 lunghe con 2 sopri, interi. 2 lunghi, 2 sopri. C'ho altre corti, 2 corti e 2 interi. Guarda, lì in armadio non c'è niente per estive. Eccolo, sta qua. Va bene, non mi serve. Sta qua. Adesso non vai a cucina perché preparo tutto io. Che devi preparare? Io devo fare insalata. Mi devo via questa. Tu pensa a fare quello che... Io ho finita, eh? Se hai finito, spegni. Allora, всем говорю пока-пока. А Берардино говорит пока-пока. Пока-пока. Покакаете дома. Чао-чао. Ciao. Всем пока-пока. Так, всем приятного аппетита. Поболтали немножко. Болтуньки. Разговаривать можно очень много. Но вот эту работу, которая сейчас происходит, вот эта зима на весну, вот эта постоянно машинка эта стиральная, здесь еще не высохла уже полная машинка. В общем, у вас у всех такое происходит, как и у нас. Все, я вас всех люблю, обожаю, целую, обняла вот так крепко. Мирного неба и здоровья. Тёмики.